Привет, котята! В Австралии с июня по август зима, холода, и поэтому мы решили проведать новое местечко. Оно переводится как «Костровый сад» или «Сад костров», что-то такое. Прямо в центре города. Сюда вход бесплатный, бесплатно выдают маршмеллоу на палочке, ну или по-нашему зефирки. И ты садишься около огня и жаришь их. Они получаются хрустящими и очень нежными, такими растаявшими внутри. Я, кстати, никогда до этого такое не пробовала. А еще тут за $9 можно купить стаканчик горячего вкуснейшего глинтвейна. Вот такая вот офигенная задумка на сезон холодов. А вы когда-нибудь жарили зефирки на костре?